Всем привет, с вами снова Евгений Николаевич. Это команда компании Версагра. Мы приехали в Сумскую область привезли культиватор междурядный с системой внесения жидких удобрений. Сейчас буквально только что производили настройку системы жидких удобрений. Сейчас более подробно расскажу вам в целом про культиватор, про систему. Давайте ознакомиться с ним поближе. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк обязательно. Следите за нашими новостями. У нас еще очень много материала интересного, который будет дальше выходить. Наш культиватор 56 восьмирядный имеет 9 секций в стандартной комплектации. Есть вот э, дышло на транспортное опорные колеса. Вот предусмотрели такую конструкцию. Сюда есть крепления для опорных колес. Их же можно переставить э, и сделать как транспортное, если есть необходимость. В этом сделали вот э, крепления для транспортных колес секция стандартная наша, наша секция параллелограмм можно регулировать глубину не только опорными колесами навеской трактора заглубить есть еще вот регулировка самой секции регулируется очень просто достается чека крутится сделали линейку зубчики все как положено за прижимное усилие отвечает вот это пружина она дает возможность полностью копировать рельеф почвы по лапам это стандартная комплектация здесь поставляется по 5 стрельчатых лап на стойке белота испанская фирма белота почему здесь только три агроном с механизатором принимали решение, что э, для начала поснимать по две лапы, чтобы попробовать, как оно работает. Э, вот здесь вот стояли лапы. Почему поснимали? Потому что э, боятся, чтобы не подрезать подсолнуху кукурузу, чтобы вписаться в междуряде, Будут пробовать, пока стрима работает. Вот система. Вот э, система внесения жидких удобрений из-под лапы. Вот так она выглядит. Здесь нержавеющая трубка. По две дырки с каждой стороны. Вот одна. Вот вторая. Это все нержавейка. Поэтому и не покрасили, потому что ну, смысл. А, нержавейка. А, бочка стоит у нас на 600 литров. Насос стоит американский. Made, made, made in the USA стоит один фильтр тонкой очистки фильтр грубой очистки вот кран вот датчик включается выключается система регулируется давление из кабины трактора вот кнопка включения выключения здесь проворачиваем давление увеличим на насосе уменьшаем запускали систему с водой. Замирали ее максимальную пропускную способность, максимальную производительность. Как мы мерили? Мы брали, считали, что в среднем трактор будет с этим культиватором ехать 8,5 км в час. 8-9. Включали систему на максимум. Подставляли ведерко под одну секцию. Замеряли, сколько за минуту на максимуме выдает воды – эта система. Посчитали по определенной формуле, получилось в среднем где-то 180 литров на гектар. А вот от этого уже исходили и регулировали. Потом минимум померили, минимальную систему и уже от этого отрегулировали. Насколько мощное давление давля давать, чтобы выставить ту норму, которую вот агроном уже будет испытывать, пробовать, какая ему норма нужна. 100 литров, меньше чем 100, Итак, кто не знает, мы делаем пропашные культиваторы с возможностью разных дополнительных опций. Это и система жидких удобрений в разных комплектациях, от самой простой, как сейчас на видео, до полностью электрофицированной э, компьютерной с компьютером, с возможностью управления полностью механизатором с кабины трактора. Различные типы лап, также различные доп. опции в виде разрезной диск с долота, как мы в Кернел делали, под внесение жидких удобрений. Можно поставить турбоножи, можно поставить даже рабочие органы с ротационной бараны. Если кто вот хочет там более быструю работу, при большей скорости работать культиватором, переживает, что вот закидает растение землей, мы также щитки делаем на культиватор, это тоже как допопца на все наши культиваторы с допопцами вы получите государственную компенсацию вот мы попадаем под список всем вам больших урожаев желаю всем до новых встреч обязательно следите за нами потому что много чего интересного ждет еще вас впереди Все, всем пока до новых встреч